Продолжаем разбирать материалы, которыми нас закидали Rockstar. Если вы еще не подписались, то сделайте это. Первый кадр, на нем мы можем хорошо рассмотреть некоторые эксклюзивные костюмы, которые можно получить за предзаказ Ultimate Edition, а также одну из машин, которые можно будет открыть через поиск задания разбросанных машин по миру. Об этих секретных заданиях я рассказывал в видео о бонусах предзаказа, но главное, что можно вынести из этого кадра, он показывает новую локацию, которую мы раньше не видели ни в трейлерах, ни на других скриншотах. Похоже, это самая северная часть Vice Beach. До этого в трейлерах и скринах мы в основном видели только южную часть. На скриншоте с домом Джейсона мы видим, что он починил таки крышу после второго трейлера, и возникает вопрос, из-за чего крыша имела утечки. Как мы знаем, во Флориде бывают сильные штормы и осадки, и, возможно, это были их последствия. Давным-давно о GTA 6 ходили слухи о том, что там будут различные торнадо, штормы, затопления и очень много природных явлений, связанных с дождем. Возможно, это одно из них. Кстати говоря, о крупных изменениях в GTA, тут важная новость для тех, кто следит за StarCraft X или давно хотел попробовать игру. Проект официально меняет название, теперь называется StalZone. И тут важно сразу уточнить, StarCraft и StalZone это одна и та же игра, это не отдельный сиквел, не новый проект и не перезапуск с нуля. Это ребрендинг старого StarCraft X, который за годы разработки вырос далеко за рамки того, с чего когда-то начинался. Разработчики объяснили, что старое название уже не совсем отражало суть игры, проект давно перестал быть просто чем-то ассоциирующимся с Minecraft серверами и модами. Сейчас это полноценный экстракшн-шутер в открытом мире, построенный вокруг чернобыльской зоны отчуждения со своей историей, фракциями, PvP, PvE, сюжетными кампаниями и постоянными обновлениями. И вместе с новым названием игра получает большой визуальный апгрейд. В StalZone переработали начало игры, обновили стартовые локации, первые миссии, обучение, сделали вход для новых игроков гораздо приятнее. Появилась динамическая погода, NPC получили новые анимации, над игроками появились чат-баблы, а аномалии теперь выглядят заметно лучше и считываются через встроенный детектор. Отдельно разработчики подтянули графон. У персонажей появились новые лица, эмоции, синхронизация губ в диалогах. Это важно, потому что в игре есть две большие сюжетные кампании суммарно больше, чем на 50 часов. Плюс серьезно обновили освещение, интерьеры стали атмосфернее, ночи выразительнее, а костры, лампы и другие источники света теперь реально меняют ощущение от мира. Ну и параллельно стартовал летний сезон Антициклон. В зону прибывают иностранные военные силы, появляются новые активности на севере, полевые миссии, сбор разведданных и доставка припасов. Так что знайте, StarCraft X теперь называется StalZone. И если раньше вы слышали про проект, но откладывали знакомство, сейчас как раз хороший момент посмотреть, во что игра превратилась после ребрендинга и крупного визуального обновления. Также здесь у дома видно баскетбольное кольцо Джейсона. Баскетбол, похоже, уже почти подтвержден как побочная активность. Мы видели это на скриншотах второго трейлера, но пока не знаем, можно ли будет использовать именно это кольцо возле дома. Это не полноценная площадка, но возможно здесь можно будет просто немного побросать мяч. Было бы прикольно. Следующий скриншот дает нам крупный план на Dinka Enduro. Это мотоцикл, который был в GTA Online, так что он возвращается. Но, возможно, самая интересная деталь здесь — это его подножка. Ранее подножек у мотоцикла в серии GTA вообще никогда не было. Теперь перейдем к оружию, которое дадут в Ultimate Edition, потому что здесь есть несколько реально крутых пасхалок. Для начала поговорим о револьверах Hawk и Little Morgan. Я не уверен, является ли это отсылкой к Артуру Моргана из Red Dead Redemption, но думаю, что да. Выглядит очень круто. А вот этот скриншот уже просто набит пасхалками. Давайте разберем их все. Во-первых, Rockstar говорит на сайте, что эти два оружия происходят из поместья Версети. А это, конечно, подтверждает, что поместье Версети будет в игре. То есть вот вам уже пасхалочка на томе Версети. Если посмотреть на рукоятки револьверов, на обеих выгравированы пальмы. Также вы наверняка заметили, что на револьверах вырезаны имена Джейсона и Люсии. Это само по себе круто. Но вот что вы могли пропустить, на обоих револьверах есть числа. На пистолете Люсии написано 291002. Это отсылка к 29 октября 2002 года, дате выхода оригинальной GTA Vice City. А на оружии Джейсона написано 311006. Это 31 октября 2006 года, дата выхода Vice City Stories для PSP. Так что это очень крутая маленькая пасхалка для настоящих фанатов, дата выхода игр Vice City выгравирована на револьверах двух главных героев. В левом верхнем углу мы видим выкидной нож и деньги. Деньги, скорее всего, украдены, потому что на них есть красящий пакет от Bobcat Security. Bobcat — это возвращающаяся компания, и в GTA Online мы даже выполняли для них миссии по перевозке ценностей.
Ладно, теперь давайте поговорим о машинах и тюнинг-мастерских. Здесь мы впервые видим Ride Out Customs, одну из мастерских в GTA 6. Правда, она будет эксклюзивной для Ultimate Edition, что уже вызвало такую небольшую волну недовольства в сети, но на этом скриншоте мы видим один из лоурайдеров Albany и можем примерно понять, какой тип кастомизации будет там доступен. Rockstar прямо говорит, что вы сможете превращать обычные тачки в настоящие произведения искусства с детализированными салонами, дисками и донг-стилем. В правом же верхнем углу мы видим машину из GTA Online, которую, кажется, добавили только в прошлом году в онлайн. Называется она Karin Asterop GZ. У нее номерной знак Леонайда, что интересно, потому что сейчас мы перейдем к другому номерному знаку, а именно к машине вот в этой мастерской, которая называется One-Eyed Willis. И я должен поговорить об этом номерном знаке. На нем написано Глориана, не Леонайда. Это номерной знак совершенно другого штата. Если вы не знаете, Глориана — это GTA-версия американской Джорджии, которая в реальности находится севернее Флориды. И да, этот номер, скорее всего, отсылается к Джорджии. И это не первый раз, когда мы видим этот номер. Возможно, Rockstar прячут целый штат или как минимум одну или парочку выездных миссий куда-то за пределы Vice City. Возможно, до ограбления. Следующий скриншот, здесь есть несколько интересных деталей. Во-первых, машина стоит перед Pegassi Residences. Это GTA-версия Lamborghini. И если вы бывали в реальном Майами, то знаете, что многие люксовые автомобильные бренды там действительно имеют даже отели и жилые башни. И кажется, это одна из них будет вот в GTA 6. Также мы видим красивый ночной или вечерний кадр Vice City, чем-то похожий на короткое видео, которое нам показали несколько дней назад. Если приблизить, можно заметить уже знакомые ориентиры Сахара-Арена справа и Интерконтинентал на заднем плане. Но, пожалуй, больше всего мне здесь бросается в глаза туман. Многие критиковали короткое видео, которое Rockstar показали ранее на неделе, говоря, что в небе вообще нет облаков. Но вот, пожалуйста, здесь есть облака и легкий туман. Мы видим динамическую систему погоды и выглядит все очень круто. Еще одна вещь, которая мне интересна не только в этом скриншоте, но и во многих других, которые мы сейчас разбираем, Люсия здесь сидит. На первый взгляд это не кажется чем-то большим и важным, но на многих скриншотах главные герои находятся в разных позах, прислоняются к чему-то, сидят на чем-то и так далее. И конечно, Rockstar могла сделать это просто ради пиара, скриншотов, но учитывая, насколько сильно GTA RP повлияла на всю франшизу за последние десятилетия, я начинаю думать, что Rockstar добавит в игру намного больше таких анимаций. Также мне интересно, как Люси и Джейсон будут существовать между собой, когда вы выбираете, например, одного из персонажей. Раньше мы играли за троих, но они не были влюбленной парочкой, а здесь парочкой. По сути, они должны быть очень часто вместе. Неужели они будут друг за другом бегать? Другая интересная деталь, у нас будут лодки с подсветкой. Посмотрите под воду, там видны синие огни, так что кастомизация лодок, похоже, сделает огромный шаг вперед. И Rockstar даже сказали на сайте, когда говорили про Squall, что у этой лодки будет ящик с оружием, я об этом упоминал. И это интересно, потому что я предполагаю, что в GTA 6 будет ограниченный набор оружия, который можно носить с собой. Думаю, в этой игре уже нельзя будет просто достать пушку из воздуха. Скорее всего, придется хранить такое оружие в ящиках или транспорте. И ладно, пришло время поговорить о Ваймане и его коллекции машин. Вайман, которого мы сейчас видим на экране, это персонаж, о котором мы узнали еще из утечек 2022 года, когда произошел тот огромный слив. В тех утечках мы видели его в порт Гелхорн, поэтому я предполагаю, что сейчас мы его где-то там можем найти. Говоря о Ваймане, Rockstar пишет вот что. Найдите разнообразные заброшенные классические автомобили и недостроенные проектные машины, а затем восстановите их былую славу в рамках специального заказа от эксцентричного коллекционера и местного решалы Ваймана. Похоже, что Rockstar нам говорят, это будут такие поисковые задания в игре по всей карте, где нужно находить разные части машин, приносить их Вайману, и он будет их восстанавливать. Возможно, даже там с каким-то трупом в багажнике. И это немного напоминает находки в сараях из игры Forza Horizon, но кажется, здесь все будет немножко глубже, и думаю, для каждой машины придется находить несколько таких деталей или каких-то моментов выполнять миссий, и похоже, что эта активность будет закрыта в Ultimate Edition, то есть версии за $100. На скриншотах нам показали 5 автомобилей, я не уверен, будет ли их всего 5 или больше, но как минимум 5 машин для заданий Ваймана мы уже точно знаем. Также скупщики краденого вернутся из RDR 2, то есть некоторые украденные вещи нельзя будет просто продать напрямую, похоже, придется обращаться к специальному скупщику. Теперь поговорим об этом скриншоте, он мне очень нравится, и здесь тоже есть несколько крутых пасхалок. Вся одежда, которую вы здесь видите, будет эксклюзивной для Ultimate Edition, да, за $100 опять же. И конечно, она вдохновлена Vice City 2002 года. На этом же скриншоте наряд Люси — это почти прямое повторение платья и прически Джины Монтаны из лица со шрамом, только в другом цвете. А костюм Джейсона тоже может быть отсылкой к Тони Монтана, но лично мне кажется, это такой вайб Miami Vice. Возможно, что это смесь того и другого. И конечно, они стоят перед легендарным Ocean View Hotel, который возвращается из Vice City.
Rockstar сообщает, что за предзаказ вы получите личный гараж на Ocean Beach вместе с этой машиной. И да, эта машина из GTA Vice City оригинальной. Ну а на этом скриншоте, конечно, мы видим, как GTA 6, возможно, мы будем перевозить оружие. Я не думаю, что эти пушки случайно лежат в машине. Мы уже почти точно знаем, хотя пока не на 100%, что машины будут использоваться как хранилище оружия. Так что неудивительно видеть все эти пушки именно в автомобиле. Нам как бы напрямую говорят, теперь мы оружие перевозим. И да, несмотря на то, что Rockstar не выложили трейлер, деталей и спекуляций они подкинули нам немало, выложив все эти скриншоты. И да, народ, что думаете вы? Поддержите это видео комментом и подписывайтесь на канал, если бы хотели увидеть такого больше. Я буду продолжать, но только если я увижу ваш актив. Спасибо вам большое за просмотр, дальше будет больше. Это только начало, ждем третий трейлер. С вами был Пазл, всего крутого и счастливо.